Этой осенью в Сыктывкаре и его окрестностях собрали большой урожай автомобильных покрышек. Сыктывкарский Человек-паук и его друзья решили очистить столицу Коми от выброшенных шин. Всего за 2 месяца их набралось больше 1000. Однако в республике утилизировать их невозможно. Ближайший завод по переработке в Подмосковье. Именно туда шины и решили отправить Чистомен и его команда. Павел Королев о том, как старым покрышкам решили подарить вторую жизнь. Тяжелый грузовик с трудом въезжает на площадку. Грузить покрышки приходится немного в экстремальных условиях. Мешает глубокий снег и мороз. С утилизацией старых шин немного затянули, признаются экоактивисты. Чистомен и его друзья еще осенью объявили войну старым покрышкам. Собирали их в Сыктывкаре и окрестностях, очищая природу от стихийных свалок. Только из оврага на лодочной станции вытащили свыше 200 шин. В гаражных комплексах их еще больше. Уважаемые гаражники, пожалуйста, вывозите свои отходы в специальные контейнеры, специальные бункеры. Давайте вместе сбережем нашу природу и наш город. Отслужив верой и правдой автовладельцу, после износа этим покрышкам предстояло лет 100-150 покоиться во оврагах и гаражных кооперативах, отравляя природу токсичными веществами. Но теперь их ждет вторая жизнь. Одна проблема – большинство шин шипованные, разнокалиберные и с металлическими кордами. Такие не принимают не только в Сыктывкаре, но даже в соседних городах – Кирове и Перми. Выход один – отправить на завод по утилизации шин в Подмосковье. Однако логистика стоит немалых денег, поэтому на фуру собирали, можно сказать, всем миром. Фура нам обошлась 60 тысяч. Мы, как понятно, у нас самих не оказалось такой суммы, поэтому мы запустили сбор средств с населения. Ну, кто чем может, по 100, по 50 рублей, по 200 рублей. И благодаря неравнодушным жителям, частным организациям, предпринимателям мы сумели собрать необходимую сумму. И вот сейчас у нас финишная прямая. В Сыктывкаре на сегодняшний день только несколько фирм принимают старые шины, да и то на платной основе, и только у юридических лиц. Поэтому автомобилистам остается лишь попробовать сдать свои изношенные покрышки в шиномонтаж, но даже там их берут с большой неохотой. В итоге выбросить нельзя, переработать тоже. Решить эту дилемму экоактивисты намерены с помощью гранта. Сейчас они готовятся к участию в конкурсе. Тут поможет избавиться от этой вообще проблемы какая-то государственная компания, либо, не знаю, вот грант на то, что какая-то организация возьмет на себя забор этих покрышек и отправку их на утилизацию. И чтобы для физического лица, для обычного гражданина это было бесплатно и не составляло каких-то хлопот. Активисты более 2 месяцев собирали покрышки в местах несанкционированных свалок. Всего по Сыктывкару и пригороду удалось очистить 34 точки. Осталось еще около 20. А потому с наступлением весны экоактивисты намерены объявить новый сезон охоты на старые покрышки. Павел Королев, Роман Боровиков, телеканал Юрган, Сыктывкар.